Вот сколько масла. Не должно быть здесь масла. Хана ему. Так, 6Т40 Chevrolet Epica. Привези снятую коробку. Перегрев явный, налицо. Горели пакеты. Хана барабану, валу. Вот эта вся штука в сборе под замену. Фрикционы, пружинный диск, опорный. Здесь один пакет живой более-менее. Бублик в резку. Все расплавилось, маслоотражатели. Поршня, суппорт центральный под замену. И комплект соленоидов. Плату будем смотреть. По плате тоже была ошибка. Будем ставить на стенд, проверять. Здесь ремонта в районе 140-150 тысяч. Блок 6Т40. Не должно быть здесь масла. Помойку, новый блок управления нужен.